еще чуть-чуть. Можно прощаться. Разворотили уже. Хорошо работают. Хорошо работают дронщики, очень хорошо. Я нет и вверх поднимаю и делаю вот так. Так уж видных багато залежить, чем потраплять вони в полон. И вот меня выкурили конкретно дроны. Не захотелось а помирать просто как мясо. З скажу то, здесь вы умрете, умрете, умрете. Я, Сандаф Вадим Иванович, даю добровольное согласие на съемку видео, на записи публикации в интернет, да. Сандайф Вадим Иванович. 3-5 -го, тысяч -го -го года рождения получил задачу, которая означала стопроцентную смерть, так как никого ни для кого не секрет, что сейчас идет война дронов, а нас большую часть, как и меня, послали на так называемое мясо просто закрепиться якобы на каких-то рубежах. І типу, вести наблюдіні. Я військовослужбовець взводу, взводу безпілотних авіакомплексів Фенікс, другого Макбату 93-ї бригади, позивний батюшка. І ось на моїй позиції нам передали координати, як хлопці підлетіли, і треба було знищити бліндаж. Порядка трьох FPV залетіло мені в окоп, ну, точніше, в бліндаж. Вот. был метр на полтора, может метр на метр. Единственная моя надежда это броник лопата. я немножко подкапываю. Все. Даже не успев окопаться, а меня начали долбить, грубо говоря. Вот, полетели зажигалки, FPV-шки. Два раза прилетал FPV две зажигалки и одна мина. На последнем моменте зажигалка залетела, ну она, ну начал, начал гореть броник, портфель всем чем я прикрывался, то есть я понимал то, что сейчас ну, умру. и получается вот последним слоем вот кидают зажигалку, и оно, ну и загорается вообще все, а я уже ну, вот, пока ждал вот этого. Минуты 3-4 думал, а есть ли смысл помирать вообще здесь? За что? И ну, типа уже были мысли как-то сдаться. записал на свой телефон еще чуть-чуть можно прощаться записал на свой телефон прощальное видео удивился конечно то как они он, он, враг хорошо работает то есть украинские солдаты Развод. Разворотили уже хорошо работают. И в последний момент хотел, захотелось жить. Не захотелось а помирать, просто как ну как еще раз повторюсь, мясо. Вышел хотел начать отстреливаться и понимаю то, что на меня смотрят несколько дронов. Где-то я начинаю слышать подлеты типа, впереди и понимаю то, что сейчас даже если я начну отстреливаться, э ну, смысла в этом не будет и только усугубить ситуацию. Ну, вследствие чего я решил показать, поднять ружье, ну, дрон смотрел на меня и смотрел, что я буду делать. Я откинул ружье и поднял руки. У него была ручница, он мог бы стрелять по дрону. Він її викинув і підняв руки догори тобто дав зрозуміти, що він ладен здаватись. Показав зброю, що типу, ну, от так, от я ні і вверх піднімаю і ділаю так. Також від них багато залежить, чи потраплять вони в полон, тому що якщо б він з цієї рушниці почав би стріляти по дронові, то в полон він би, скоріш за все, за все не потрапили. Я показав, то вот так, вот руки піднімає, поведете ви мене нет. ні. Ну, грубо говоря, я задав вопрос жестами, вы і ви візьмете мене, либо обзорвете. Це ціла операція, це не так просто його взяти в полон. А, набагато простіше його там і лишити на місці. Тобто, і по ресурсах це буде ну, менше задіяно. Так, декілька коптерів вони змінюються, поки його доведуть. Тобто витрачається ресурс і час для того, щоб взяти його в полон. Та при нагоді ми намагаємося так зробити, бо ми розуміємо, що це обмінний фонд, і ну, може так вдасться його обміняти на нашого хлопця. І тому при нагоді забираємо. Але від них також багато залежить. Якщо він почне стріляти, то він вже нікуди не потрапить. дрон может робити и всякие рухи, ну, наче как человек на голову и на на моем можно ну, договориться и как то Дрон просто как дал поняти... ну, оператор дал понять, думаю, отлетел назад и я только вот понял, что вот могу идти и меня довели. Таким чином полоненого особисто я перший раз беру, ну, беру в полон, тому що кажу, для мене це все так і ще, скажімо, я багато чому навчаюсь у хлопців, опитних пілотів. До цього в мене була трошки інакша робота. Ну, приємне відчуття, так що ну, з тим розумінням, що це потенційно наш військовополонений, якого можна обміняти, тобто ну, я з цієї точки зору дивлюсь, сподіваюсь на це. по дороге вели спокойно там как бы некоторые дроны пролетали и я также там ну, вот меня вел ваш дрон вот а, помню в певишки залезали еще что-то но я ну, прикрывался как бы все равно страх-то играет может быть передумают и ну грохнут. Коли він вже зрозумів, що його не будуть знищувати, тоді він просто йшов. Тобто, там складнощі були, я вам казав, за те, що більше ресурсів задіяно про те, що його вів один дрон, дрон сідає батка, дрон міняє інший. І тобто дрони його поки вели, вони могли займатися виявленням інших цілей. І тобто ну, трошки були зайняті на, на ньому. Була остання надія вийти, как-то отстреляться и, ну, как-то то ли отбежать, то ли что, но мысленно тоже понимал то, что меня не отпустят никуда, я там же где-нибудь полягу, потому как... Также двухсотых очень много видел, да. Ну, не то, что много, а просто вот имели место быть, когда вот уже сходишь туда, и там все в трупах. Ищи. Наши ну и в плане русских трупы, русских людей. Шли на задачу, и, ну и не дошли. Ну я шел, как так сказать, не по особо хорошей погоде, разглядеть было сложно, но человек 7 точно увидел, ну чтобы прямо увидеть, что это да. Иногда я даже, ну, может, и останавливался где-то там, в каких-то местах просто передышать и ну как бы оглядывался, оглядывался, а потом на ну, то же место смотрю, а там оказывается не лежит. В плане как как мы воюем, я бы так сказал, что наших больше гибнет, нежели украинцев, потому что ну как мы идем, а нас встречают дроны, а не люди. То есть ну как ответ сам на себя напрашивается. Наших потерь, естественно, по моему мнению, наших потерь больше, гораздо больше. Хорошо работают дронщики, очень хорошо. Вот в плане как дроновой войны могу вот об этом рассказать, то что вот когда вылетают какие-нибудь здоровые там дроны, либо маленькие, ну, это всех хуже слоев. И вот меня выкурили конкретно дроны то есть операторы дронов, и когда мне сказали, то, что это украинцы, а не наемники, когда я ну, спросил, как я ну, подошел, спросил, как а ну кто там аме... ну, американцы либо поляки, ну как у нас об этом говорят, они, типа наемник. Я пришел, ни одного наемника не увидел. Я хочу, хочу кое-что сказать конкретно всем тем, с кем я воевал. Я думал, что меня возьмут какие-нибудь наемники по, по, типу поляков, либо американцев, все, что так как слухи присутствуют, ну, имеют место быть в плане этого. Ни одного, ни одного, сколько я уже сейчас нахожусь, ну, что на Украине, что в плену, ни одного наемника я не увидел. Вообще никого. Только украинцы. Нам говорят, то, что в бою мы сейчас уже Сейчас вот такое мнение, что мы уже воюем не с Украиной, а с НАТО. В плане Америки и всех, кто подкупал. Говорят, ну, это на полном серьезе. Сейчас говорю, что вот сейчас такое мнение. Я думал, что вот, даже я думал, что лично сейчас меня встретят какие-нибудь ну, наемники. В плане такого вообще нигде нет, как я заметил, и люди злые, из-за того, что ну, как его творит наша страна. У меня было в голове то, что вот, например, бандеровцы там, и так далее, ну, как называют, да, у меня было в голове то, что это агрессивные люди, которые там хотят бесчинствовать, ну, и так далее. Как это представляют нам? Неважно, где в интернете, или в телевизоре, или как там кто -то говорит. Было представление такое, то, что, ну, то, что если они там сидят, ну, точа нож, типа, ну, вот так, ну, по факту. А пришел, увидел кардинально другое. Ну и сказали мне кардинально другое, поэтому, ну, это, видимо, реально так. Не то чтобы секрет выдам какой-то, все сомневаются, ну, потихоньку сомневаются, то что, в принципе, имеет ли смысл эта война и смысл каких-то приказов. И ну, я просто вот пошел, понимаю то, что ну, я умру сейчас. Ну, просто я даже никого не встречу, я просто умру от дрона или от какой-нибудь какой-нибудь или еще что-нибудь. То есть ну, у меня даже не было мысли, что я вообще кого-то встречу, в принципе, и своих или чужих. Все, ну, я уже понимал, что и тогда я осознал то, что лучше бы я бы досидел уже как-нибудь. Не знаю как. как ты оказался в тюрьме? За что и почему? Жизнь не буду отвечать на этот вопрос. Это это лично мой косяк, я считаю. У что ли, мало было, не знаю, как-то родители всегда направляли, ну, мать направляла куда-то, отец в свое время тоже, но мы с ним не особо общались. Может, из-за детства или еще чего-то, ну, вот так вот сложилось, что попало на тюрьму. тюрьму. Когда она а, началась, ну, вот, вот эта вся вот специальная военная операция, как ее называют, Хотя по факту это война просто. Uh -huh. У нас тюрьмы, так скажем, начали уменьшаться. Не секрет же, то, что и можно получить амнистию в плане, если ты сидишь на вот. Но совокупность факторов, наверное. Потому что, например, в той же колонии было со временем, ну, ужесточили ее. Как бы я не отрицаю, что я сидел ну, на каком-то режиме там, и так далее. Вот. Но с начала СВО ну, он уже стучился. В плане, ну, почти всего. Но для меня деньги это была не основа, а основа была тем, чтобы свои года не потерять оставшиеся. Ну, на минуточку почти пять лет еще оставалось вот. ну и в плане я думал так вот по факту вот. Дам долг родине тем что там помогу вот, потому что я не раз у нас в тюрьме не было ни интернета ни кого то выхода в сеть чтобы что-то либо проверять потому что ну, вот, это в тюрьме запрещено у нас был только телевизор ну и возможно какие-то там диски и книжки ну, и как-то это сподвигло на то, чтобы тоже, типа, писать, не подписать. Ну, и вот эта вот вся давка, и когда они постоянно, ну, какие-то люди приезжали и говорили, типа, вот вы можете, вот вы можете, и это повторялось очень много раз. Ну, и, соответственно, тюрьма со временем начала пустеть. Чтобы вы понимали, грубо говоря, вот если образно взять, там, было полторы тысячи, стало... Человек 200 мотил Как вот даже если на камеру скажу, по факту вот на моих руках крови нет. Ну, не, нету крови, и слава богу, конечно, я. Ну, это вы можете мне не верить, могут не поверить, могут поверить. Типа, ну, я не был такого, чтобы я кого-то убивал. Мы не знаю, только если количеством как-то продвигаемся, Людей умирает много. То есть, если даже не продвигаемся, там просто ну, говорят, ложатся люди, все. Наши, ну, русские. А украинцы, ну, я это не спорю. Вот, э, пойдя на задачу, меня выкурили за три часа, по факту. Ну, вот, плюс-минус. Я удивился, и даже, вот, когда записывал видео, ну, думал, что сейчас вот еще раз прилетит и мне хана. Ну, может быть, мой кто-то телефон бы потом нашел, может быть, как-то это выложил. Либо я бы дошел, как-то, ну, была бы возможность э, это видео выложить в сеть. Я, честно говоря, хотел выложить его в сеть, чтобы, не то, чтобы жуть и нагнать, а просто, чтобы, если что, родные увидели и просто, в принципе, люди. Уже люди не хотят, вот так скажу, то, что не хотят уже идти на задачи. Ну, это вот из собственного опыта, что я вот вижу никто уже не хочет что-то там дальше продолжать. Ну, из увиденного скажу то, что здесь вы умрете. Ну. Не всем повезет так, как, например, мне. Мама, папа, <соспорщик> всем друзьям, там, Кости, Сане, девушке своей, Насте хочу привет тоже. Вот. Всех люблю, всех обнимаю. Надеюсь, скоро увидимся. Я нахожусь а, в плену, не без вести пропавший. Говорят, типа, на ваш выбор. Если вы идете в плен, вы идете вот на растерзание. Если вы не хотите этого, вы помрете, типа, вот, ну, в говоря, от граната своей же. То есть, типа, всегда оставляют на этой гранате. Либо что-то другое, что может, ну, резко приводить...